Надзвичайний досвід та позитивний настрій отримали всі, хто долучився до благодійного телерадіомарафону Моє народ якого не здолати. На підтримку українських військових він проходив у стінах ТРК Скіфія співорганізатором виступив фонд громади Херсона захист Олена Провтопопова спілкувалася з херсонцями-доброчинцями. Хто захистить захисників, поки вони бережуть спокій нашої Херсонщини? Допомогти армії та долучитись до благодійного марафону вирішили багато херсонців, художники, просто родини, громадські організації та підприємці. Поруч зі мною стоять молоді благодійники, які сьогодні придбали картину. Розкажіть, будь ласка, що саме ви тут вибрали? Ми вибрали ось вот цю вот картину Оксани Ослич, вона нам дуже сподобалася. Щоб ви могли побажати нашим захисникам? Здоров'я. Сили, терпіння і мужество. На марафон мене сьогодні привела ситуація, що сталося неприємно в нашій країні. от себя пожертвовала небольшую частичку денег. И от магазина Леомода, я знаю, что сейчас зима наступает, но холодно уже, ребята жалуются, что холодно по ночам. Поэтому стельки шерстяные, чтобы ножки у них не мерзли, чтобы им тепло было и... Нашей любовью, конечно, чтобы их не сердца согревались. Я хочу сказать, что я точно знаю, что уже не будет так, как раньше. Ведь те, кто не пришли домой, остались на поле боя, были чем-то папами, сыновьями, дедушками. Мне очень хотелось бы, чтобы это все решилось как-то мирно, чтобы война прекратилась хотя бы в этот момент. Мне жалко тех детей, которые сейчас находятся в Донбассе, в Донецке и в других горячих точках. Прекратить войну на Украине. Пожалейте люди свой народ. Ведь подобно выжженной пустыне станет мир, когда война пройдет. Прекратить войну на Украине взять и просто запретить стрелять. Плачет мать. Взорвался сын на мине. Хватит, люди, хватит воевать. Прекратить войну на Украине. Вывести оружие в металл. Чтоб никто не думал и в помине воевать. Чтоб просто не стрелял. Прекратить войну на Украине. Сказочно прекрасная страна. Чтобы мир навеки был отныне. Жизнь одна. Для счастья нам дана.